Ну чё, решили мы поехать на природу, потихонечку собрались и посыпались в сторону пруда. Съехав с дороги, Матвей попросил доехать за рулем до точки назначения. Начали с тестем подготавливать участок, скосили траву, сгребли все. С Матвеем начали собирать палатки, собрали 2 штуки, натянули солнцезащитную сетку. Связь там плохая, поэтому звонили только с крыши машины. Начали готовить плов. Матвей подкидывал дрова, чтобы поддерживать огонь. Плов готов, посидели, покушали, оказался даже очень вкусный. Потом поплыли с тестем, половили рыбу немного, поиграли с Матвеем в футбол. И потом он решил первый раз попробовать ловить на удочку. Кстати, он поймал первую рыбку, вот такую вот маленькую.